привет! Вы на канале Smart Media, и в сегодняшнем видео я хочу рассказать о том, как можно использовать звуковые эффекты в ваших переходах для того, чтобы видео смотрелось интереснее и разнообразнее. Итак, для начала переходим по ссылке в описании. Попадаем мы вот сюда, скачиваем папку с звуковыми эффектами для переходов. Называется она Motions and Transitions. Так, папка у нас скачалась. Теперь нам необходимо установить вот эти звуковые эффекты в родной каталог Final Cut, для того, чтобы он считал их и принял к работе. Как устанавливать звуковые эффекты, вы можете посмотреть. У меня есть отдельное видео на канале. Ну, я сейчас, в общем-то, процедуру эту повторю. Так, переходим вот сюда. Компьютер. Библиотеки. Аудио. Apple Loops. Apple. Final Cut Pro Sound Effects. И, собственно, вот сюда вы можете установить ваши звуковые эффекты. У меня есть папка Smart Media, в нее мы установим эти эффекты. Копируем их и вставляем. Так, готово. Дальше направляемся в Final Cut Pro. У меня здесь готовы вот такие кусочки видео, с ними будем работать. Но сначала нам нужно перейти в раздел звуковых эффектов и убедиться, что все установилось. Да, все установилось, все отлично. Мы будем использовать эффекты Whoosh 01, Whoosh 02 и Whoosh 06. Так, давайте приступим. Первый переход вот здесь, вот смена кадров. Здесь мы используем вот, нет, секундочку. Вот такой переход. Так это будет выглядеть. Переход длительностью секунду. И в этом месте мы используем вот этот звуковой эффект. То есть стык в стык получается отлично. Единственное, немножко бы потише я его сделал, где-то примерно до минус 7. Да, вот так. Отлично. Дальше следующий переход у нас используется спин. Вот здесь. Так, есть также секунду. Выглядит тут следующим образом. И здесь вот этот звуковой эффект Whoosh 02. Вот примерно вот так. Так, и третий переход. У нас используется здесь тоже зум-переход, но немножко другой. Вот он. Вот этот переход. Также секунда. И выглядит это вот так. И здесь используем звуковой эффект Whoosh 06. Вот этот эффект. Вот этот мы тоже делаем потише, до минус 7 примерно. Минус 6 получилось, ну вот, минус 7. Так, здесь минус будет 13, потому что он сам по себе достаточно громкий. Так, есть. Ну и в принципе нормально. Вот таким образом у нас получается достаточно интересное звуковое сопровождение наших переходов. И, наверное, давайте сейчас посмотрим конечный результат, что у нас в итоге получилось. На этом на сегодня все. Спасибо вам за просмотр. Надеюсь, ролик был интересным и полезным. И до новых роликов. Подписывайтесь на канал. У нас впереди много интересного. Всем пока.